Друзі, вітаю вас! Доброго вечора, шановні харків'яни. Сьогодні ми зібралися тут, аби підвести певні підсумки нашого піврічного протистояння. Ми зібралися тут, аби відчути всю відповідальність, яка лягає на нас з вами. Відповідальність за наші рішення і дії. Ми маємо відчути. Що більше не маємо право наступати на граблі, тому сьогоднішнє віче якраз буде говорити про те, як діяти далі, і відповідь на риторичне питання: чи є життя після майдану у промовах наших спікерів? Ви почуєте про певні ініціативи і дії, до яких сміливо можна долучатися. Я безбежно рада бачити кожного з вас. Хто стояв ще з 21 листопада тут біля пам'ятника? Той, хто приєднався протягом цих шести місяців, і той, хто буде далі йти поряд і будувати справжній європейський мирний Харків. Слава Україні! І я хочу запросити до, до першого вступного слова. Журналиста, активиста Харьковского Евромайдана, Людину Яка, с первых дней учаловаться и рух Володимир Честилин. Прошу, Володя. Слава Украине. Я, правда, рад всех видеть, давно не собирались. На самом деле, слава каждому из вас, кто вот в течение полгода был плотью и кровью у Харьковского Евромайдана. Мы прошли за это время довольно сложный путь. Он был трудным, эмоционально насыщенным, ярким но, ну, как мне кажется, плодотворным. Вот здесь, прямо на этой сцене, вы все помните, нас били битами и травили связоточивым газом. Мы здесь отмечали первую нашу Евромайдановскую свадьбу, и здесь же хоронили героев нашей Небесной Сотни, Влада Зубенко и Женю Котлера. Мы видели здесь, как по Сумской шла толпа ликующая, толпа 40-тысячная, отвержение тирана, и видели, как бьют наших ребят, разбивая просто в кровь во время штурма УДА. Этот город на самом деле изменился за эти полгода. Благодаря вам изменился, благодаря всем нам, которые ежедневно здесь и в 20 градусов мороза и в самые тяжелые условия, когда стояли по периметру здесь люди с битами, выходили и доказывали, что мы можем менять эту страну. Мы научились самоорганизовываться, мы научились проводить акции, украшать город, мы научились помогать армии, мы научились лечить больных на самом деле. Сегодня здесь выступят люди, которые делать грандиозную, просто невероятную помощь и пользу этому городу. Мы попросили их сегодня прийти. Конечно, город на самом деле показал за это время и другую сторону свою. Я никогда не мог себе представить, что врач скорой помощи, когда штурмовали ОДА, видя нашего кровавленного активиста, откажется оказывать ему помощь. И мотивирован это тем, что он никогда не будет оказывать помощь бандеровцам. Я никогда не думал, что лично мне, человек, который родился и вырос в этом городе, будут говорить на улицах «пошел вон». Я никогда, честно говоря, не думал, что живому классику украинской литературы, человеку, которому изучают в школе Сергею Жадану, придется просто бежать с больницы, экстренно эвакуироваться, потому что оплот готов был растерзать его там. И швы ему приходилось накладывать дома. Я, честно говоря, никогда не думал, что мы будем ложиться и просыпаться, многие из нас, с мыслью о том, будет ли война будет ли здесь Таманская дивизия по Сумской и куда вообще бежать в случае чего. Мы будем сражаться, в этом нет сомнений. Я думаю, что ситуация будет меняться. Победил ли Майдан? Я думаю, каждый из вас имеет ответ на этот вопрос. Да, мы смогли этот режим Януковича, Добкина, Клюева свергнуть. Но, к сожалению, многие назначения в том числе и в нашей обл администрации, мягко говоря, оставляют желать лучшего. Нам удалось добиться, что Украина все-таки подписала, пусть пока еще в политической, в ближайшее время в экономической плоскости, соглашение об ассоциации с ЕС. Но по-прежнему, пусть и дистанционно, но Керни сплавит этим городом. Жив по-прежнему оплот. А здесь буквально несколько дней назад на Сумской ночью срывали флаги украинские. Вы это, наверное, видели. И эта команда была от мэрии. Что делать дальше? Этот вопрос сегодня задавали все на всех Евромайданах городов и на центральном Майдане в сердце Украины. Что делать дальше? Вопрос действительно не праздный. Как сделать так, чтобы мы не наступали на грабли снова? Как сделать так, чтобы был услышан голос гражданского общества? Как сделать так, чтобы остановить эту войну? И чем мы можем помочь реально? Мы будем сегодня говорить об этом. Нам нужно настраиваться на долгий и сложный путь. Мы, конечно же, понимаем, что страна нуждается в радикальных, колоссальных реформах во всех сферах жизни. Мы хотим, чтобы это было скоро и очень быстро. Так не бывает. Мы должны настраиваться на марафон и делать то, что мы можем. Потому что, по большому счету, другого пути у нас нет. Революции достоинства, они никогда не заканчиваются. Ибо они оставляют следы не только на страницах учебников истории, но и в сердцах тысяч, десятков тысяч людей. Давайте же будем, пометуя о героях нашей небесной сотни, каждый день доказывать это своими делами. Слава Украине!